Двоюродный брат Кадырова скупает виллы в Дубае. В декабре 2022 года двоюродный брат Рамзана Кадырова Шахруди Эдильгириев стал владельцем виллы в Дубае, на которой глава Чечни принимал высокопоставленных гостей, пишут важные истории. По данным журналистов, Кадыров примерно с 2014 года использовал виллу в Дубае в качестве неофициального посольства Чечни. 19 октября 2023 года Шахруди Эдильгириев, по данным масштабной утечки данных о дубайских объектах недвижимости, купил еще 3 виллы стоимостью около $6 миллионов. Шахруди Эдильгириев – младший из 3 двоюродных братьев Кадырова. Старший Амруди – главный строитель мечетей в Чечне, а средний брат Пахруди в розыске в Европе за организацию попытки убийства. О том, что связывает Кадырова и Дубай, и причем тут братья Эдильгириевы, поговорим с журналистом-расследователем Михаилом Магловым. Михаил, здравствуйте. Добрый день. Вот мы рассказывали про дубайские виллы. Одну из них называют посольством Кадырова в Чечне, в ОАЭ. Какие вообще связи у Кадырова в Эмиратах и зачем ему там нужно посольство? Ну, Рамзан Кадыров давно имеет такую базу в Эмиратах, и она, конечно, очень важная с точки зрения и дипломатических связей, но, наверное, больше важно с точки зрения ведения финансовых дел. Дубай довольно непрозрачная юрисдикция, которая позволяет заниматься, банально и хранением денег, и финансированием разными финансовыми операциями. И, в общем-то, интерес у клана Кадыровых к Эмиратам существует давно. Я не знаю, наверное, можете помнить, что противники, в том числе люди, которые находились в конфликте с Рамзаном Кадыровым, один из братьев Ямадаевых был убит непосредственно в Дубае. Это такая важнейшая база. Сегодня важные истории выпустили расследование, где зафиксировали факт владения одним из родственников Рамзана Кадырова, но в целом про эти дома в этом комплексе Забель-Сарай было известно и раньше. Коллеги из «Украинской правды» рассказывали о том, что фактически там, посольство — это такое, как мы понимаем, неофициальное название, то есть это, по сути, дома, такая резиденция Рамзана Кадырова и его приближенных. И также мы фиксировали в этом же комплексе в нашем фильме «Кадыров», который мы выпустили вместе с проектом, мы, например, обнаружили фотографии Адама Делимханова, сфотографированного в этом комплексе с одним из человеков, который был причастен к убийству Бориса Немцова, но смог быть незаметным для следствия. Российские власти знают о том, что Кадыров вот так вот основался в ОАЭ, и как к этому может относиться Путин? Есть какие-нибудь предположения? Я думаю, что российские власти больше знают, чем мы в делах Рамзана Кадырова, в том числе в Дубае, и всячески ему покровительствуют. Опять же, если говорить про братьев Эдильгириевых, один из них в свое время был задержан с килограммами золота в Турции, и, так скажем, спастись ему удалось благодаря тому, что у него был дипломатический паспорт. Как известно, дипломатические паспорта российские не выдает Рамзан Кадыров, их выдает Министерство иностранных дел. И вот как раз-таки про братьев Эдильгириевых. Насколько они вообще близки к Кадырову? Как вообще можно сопоставить их вот в этой вот иерархии кадыровщины в Чечне? Насколько они приближены к Рамзану Ахматовичу? Они часть семьи. Когда Кадыров называет их брат, это как бы не иллюзорно. Они действительно являются родственниками. Судя по описанию, там один из них работает в администрации или работал, другой входил в так называемую службу безопасности, то есть силовики. Это довольно широкий профиль, но тем не менее. А третий брат он одно время был директором рынка Беркат, это такой крупнейший рынок в Грозном, очень известный, который давно уже принадлежит семье Кадыровых. Сейчас он, кажется, записан на основную супругу и официальную жену Рамзана Кадырова. Поэтому эти ребята — это часть семьи, часть большой семьи, они находятся в родстве и занимаются семейными делами. И, видимо, быть владельцами этих вилл — это одна из функций и задач. При этом мы знаем, что и видим, что эти виллы достаточно дорогое удовольствие. Имеется ли понимание, откуда деньги на все это? Связан ли с этим фонд Кадырова? И если да, то как в 2025 году финансируется фонд Кадырова? Есть ли какие-то изменения со структурой как раз-таки?
Я бы тут опять бы сделал бы отсылку к фильму «Кадыров», который мы выпустили, где мы много говорили о финансах и в том числе о том, что фонд Кадырова, фонд Ахмата Кадырова является лишь частью этой финансовой системы, и мы буквально показываем, как наполняется в том числе этот фонд и другие организации, как благодаря услугам по обналичке, которая осуществлялась через структуру подконтрольной Рамзану Кадырову, благодаря рэкету, благодаря покрывательству, вымогательству, которое происходит, в общем-то, даже не столько в Чечне, сколько в остальной части России, финансируются все эти предприятия. Ну а дальше идут, соответственно, часть трат идет на разные игрушки вроде вилл или строительство мечетей, но значительная часть выводится в драгоценных металлах. Михаил, спасибо большое. С нами был журналист-расследователь Михаил Маглов.